Эфир Абхазского телевидения продолжает русская служба новостей. Здравствуйте. В студии Алиса Шамба. И в начале выпуска коротко о главных темах. В закон о международных договорах внесены изменения. В окончательном чтении принят законопроект о недрах. Предприниматели несут убытки из-за лесных пожаров. Пострадали территории, где были высажены фруктовые насаждения. В Москве прошли ежегодные встречи Ассоциации врачей, объединяющие медиков-выходцев из нашей страны. Проекты международных договоров должны будут представляться в парламент за 10 дней до принятия решения об их подписании. Такое решение принято депутатами Народного собрания на очередном заседании сессии. В окончательном чтении внесены изменения и в закон о недрах. Изменения предусматривают усиление контроля за предоставлением права пользования участками с рудными материалами с целью их рационального использования и охраны. В первом чтении приняты такие важные законопроекты, как об упрощенной системе налогообложения и о валютном регулировании и валютном контроле. Из зала заседания Народного собрания репортаж Олеги Трапш. В начале заседания сессии парламента из 21 вопроса повестки дня 4 были сняты для дальнейшей доработки. Это вопросы введения в действие градостроительного и строительного кодекса, а также внесения изменений в Уголовный кодекс республики. Спикер парламента Лаша Ашуба представил депутатам нового полномочного представителя президента в парламенте Батала Айба. Первым вопросом было рассмотрено постановление о проекте закона о государственных закупках. Закон позволит обеспечить эффективное расходование бюджетных средств и заложит фундаментальные основы порядка организации и проведения государственных закупок. Детально регламентирует порядок осуществления закупочных процедур. Документ представил депутат Резу Зантария. Проект детально регламентирует структуру государственных органов, осуществляющих контроль. Это очень важно. Контроль за порядком проведения процедуры. Таким образом, проект закона о государственных закупках выстроен так, чтобы исключить все негативные последствия в виде коррупции, в виде нецелевого расходования денег. Это два основных так называемых дисциплины, которые необходимо соблюсти и уберечь. Депутаты во втором и окончательном чтении внесли изменения в закон о международных договорах Республики Абхазия. Теперь международные договоры не могут быть подписаны до представления их в парламент в установленные сроки. Также, согласно поправкам, не подлежащие ратификации межгосударственные и межправительственные договоры не могут устанавливать иные правила, чем предусмотренные законами Абхазии. Статью 7 мы предлагаем изложить в следующей редакции. Президент Республики Абхазия обеспечивает предоставление Народному собранию проектов международных договоров, заключаемых от имени Республики Абхазия, не позднее, чем в 10-дневный срок до принятия решения о подписании такого рода соглашений. Также Кабинет министров Республики Абхазия предоставляет Народному собранию проекты международных договоров, заключаемых от имени Кабинета министров, не позднее, чем 10 дней до принятия решения об их подписании. Министерство иностранных дел Республики Абхазия предоставляет собранию проекты международных договоров межведомственного характера не позднее, чем 10 дней до принятия решения об их подписании. Международные договоры, указанные в частях 1, 2, 3 настоящей статьи, не могут быть подписаны до предоставления их в Народное собрание. Мы столкнулись с ситуацией, что некоторые наши чиновники могут заниматься самодеятельностью по своим направлениям, в том числе и министры. В конечном итоге все документы приходят в парламент. И если парламент их не принимает, и они уже проработаны на этапе межправительственного канала, что называется, да, или межведомственного канала, получается, что это не способствует хорошему климату в международном общении Республики Абхазия. Поэтому, чтобы сыграть на упреждение, скажем так, мы хотим ввести эту дополнительную норму. Я считаю, что она достаточно оправдана на сегодняшнем этапе работы наших государственных органов. Парламент рассмотрел постановление о внесении изменений в закон о системе налогообложения в виде специального налога на отдельные виды деятельности. Документ представил полномочный представитель президента в Народном собрании Батал Айба. Хотелось бы отметить, что проект закона предусматривает, что при применении специальной системы налогообложения в виде специального налога у организаций индивидуальных предпринимателей, осуществляющих определенные виды деятельности, совокупный доход не должен превышать установленных лимитов. Предлагаемые изменения обусловлены тем, что в настоящее время величина совокупного дохода плательщиков спецналога
в некоторых случаях никак не ограничено. Да, я прошу принять его в первом чтении. Депутаты высказали мнение, что дополнительным налогом обременять предпринимателей не стоит. Лучше поработать над упрощенной системой налогообложения. После долгого обсуждения предлагаемые поправки не были приняты. А проект закона об упрощенной системе налогообложения был принят в первом чтении. Закон направлен на снижение налогового бремени на субъекты малого и среднего предпринимательства, упрощение процедуры налогообложения и представления отчетности, что в свою очередь позволит создать более благоприятные условия для ускорения развития малого и среднего предпринимательства в республике. Присутствовавший на заседании сессии парламента специалист Министерства по налогам и сборам Алан Асланзе подробнее рассказал, что закон позволит повысить эффективность налогового администрирования для более прозрачного и четкого механизма контроля за формированием налоговой базы. Мы сможем увидеть действительное количество сотрудников, работников задействовано у того или иного предпринимателя, действительную, верную заработную плату, которую они в действительности получают. И, соответственно, от заработной платы мы увидим отчисления во все внебюджетные фонды, такие значимые для нашего государства, как там пенсионный фонд, фонд инвалидов, медицинского страхования, социального страхования, фонд репатриации. Конечно, этот закон без внедрения контрольно-кассовой техники не имеет такого эффекта. Потому что основная суть этого закона, он должен все равно идти. Он свой эффект даст в любом случае, но когда он будет идти с внедрением контрольно-кассовой техники, когда будет у нас центр обработки данных, который сейчас строят, вся информация с контрольно-кассовых машин будет в онлайн-режиме идти, значит, в центр обработки данных, и мы в реальном времени будем информацию иметь вообще, какой у нас оборот ежедневный, ежемесячный, еженедельный. Поэтому, мне кажется, вот в этом плане тоже нам нужно поработать. В первом чтении был принят и проект закона о валютном регулировании и валютном контроле. Впервые на законодательном уровне в Республике Абхазия вводится понятие «резидент» и «нерезидент» для целей валютного регулирования. До этого данные понятия использовались только в нормативных актах Банка Абхазии. Закон устанавливает правовые основы и принципы валютного регулирования и контроля, полномочия органов валютного регулирования, а также определенные права и обязанности резидентов и нерезидентов в отношении владения, пользования и распоряжения валютными ценностями. Депутаты парламента во втором окончательном чтении внесли изменения в некоторые законодательные акты в сфере государственной регистрации актов гражданского состояния. Изменения коснулись упрощенной системы права на восстановление абхазской фамилии этническими абхазами, прямыми потомками беженцев, покинувших историческую территорию проживания абхазов после русско-кавказской и русско-турецкой войн и других событий XIX века. Те же самые принципы, которые раньше были прописаны в законе об актах гражданского состояния, те же самые мы сейчас уже просто... Они у нас получается, что статья наложилась на другую статью, то есть сейчас мы эту ситуацию исправляем, отдельной главой вводим. Проект закона о внесении изменений в Конституционный закон о судебной власти принят не был, ввиду необходимости его доработки. Во втором окончательном чтении депутаты внесли изменения в закон о недрах. Это было обусловлено необходимостью усиления контроля в вопросе предоставления права пользования участками недр с рудными материалами с целью их рационального использования и охраны. Проект о публичных закупах был снят с производства. Решением депутатов растворимые рыбные продукты или продукты из морских млекопитающих, а также сталь, оцинкованная рулонная, проводка из железа или нелегированной стали внесены в перечень ввозимых в республику сырья и материалов, не подлежащих налогообложению. Парламент в первом чтении внес изменения в закон о сельском хозяйстве. Принятие настоящего законопроекта обеспечит соблюдение стандартов по обслуживанию и хранению техники, а также будет способствовать нормативно-правовому регулированию деятельности госнадзора за состоянием техники, постановке на государственный учет тракторов, бульдозеров, самоходных дорожно-строительных и иных машин и прицепов к ним, что относится к тракторной технике, а также снегоходов и квадроциклов, объем двигателя которых не более 50 кубических сантиметров и скорость не ниже 50 км в час, то есть агрегаты, которые могут ездить по дорогам общего пользования. Далее депутаты приняли постановление о награждении почетной грамотой Народного собрания бывшего полномочного представителя президента в парламенте Анри Барциц. Немало работы было проделано совместной. Я считаю, что Андрей Львович квалифицированный специалист, что он достойно представлял президента
Народном собрании и парламенте Республики Абхазия и желаю ему успехов в его дальнейшей деятельности. Решением депутатов имущественный комплекс «Сухумская кондитерская фабрика» по улице Эшба и комплекс бывшей туристической гостиницы «Амткел» в городе Сухум включены в перечень объектов, подлежащих приватизации. Парламент дал согласие Кабинету министров на перевод земельного участка площадью 1,5 гектара в селе Мачара Гулырского района из категории земли лесного фонда в категорию земли населенного пункта. Кроме того, парламент дал согласие на перевод земельного участка площадью 0,6 гектаров из категории земли сельскохозяйственного назначения в категорию земли населенных пунктов. Алька Трапш, Заур Кварчи, Алексей Гухава, Абхазское телевидение. Министерство сельского хозяйства Абхазии информирует о приостановке приема заявок на участие в целевой ведомственной программе развития сельского хозяйства на 2024 год. Это обусловлено тем, что в министерство уже поступило свыше 400 проектов, и реализовать их в текущем году не представляется возможными. Из ранее поступивших будут отобраны проекты на сумму 150 миллионов рублей. Эти средства выделены из республиканского бюджета. Проекты на развитие сельского хозяйства, они очень стали результативны в целом в нашей республике, не в таких больших масштабах, как это большие инвестиции, где сотни миллионов вкладывают, их несколько в Абхазии, но тем не менее эти 150 и 100 миллионов для села, для сел, для крестьян, которые обращаются к нам с небольшими проектами, они очень стали результативны. У нас принято в этом году более 450 проектов, которые мы уже обработали, комиссия принимает, и они, наши специалисты вместе с членами комиссии ездят по районам, и они побывают у всех крестьян, у всех тех, кто обратился к нам именно на месте, для того, чтобы определить, насколько соответствует то, что написано в проекте, в бизнес-плане, для того, чтобы принять его на комиссии. Дальше, когда это все будет изучено, здесь на комиссии определят по критериям многодетных семей, по критериям инвалидов, участников войны, и в дальнейшем уже по сроку подачи заявления, кто подал в прошлом году, они вне очереди будут приняты и будут осваиваться. Те, кто подал в этом году и в конце прошлого года, многим мы объяснили, многие проекты перейдут на следующий год. Программа не будет остановлена. Я хотел бы, чтобы люди не разочаровывались. Было бы хорошо, пока у себя держат проекты, и в конце года мы уже будем опять принимать. Мы объявим об этом на 25-й, на 26-й, проект будет продолжаться. В Абхазии сложилась непростая ситуация с лесными пожарами. Возгорания зафиксированы как в восточном, так и западном регионах. По словам специалистов, главной причиной пожаров является человеческий фактор, а именно весенняя пора, когда активно возделывается почва. В последние сутки сухостой и подлесок горели в Гагарском, Ачамчирском и Галском районах. Как сообщил в нашей программе министр сельского хозяйства Беслан Джопуа, пострадали территории, где были высажены фруктовые насаждения. Вчера и сегодня у нас большие проблемы, связанные с тем, что возникают пожары. Особенно в Ачамчирском районе, в некоторых селах, Кутол, Кинг, Маркулах, сжигают сельхозугодия. То есть, конечно, наказать и тех, кто поджигает, необходимо, хотя это трудно. Но я хотел бы обратиться к нашим крестьянам, которые должны меры принимать в том смысле, что надо вспахать поле, надо как-то почистить участок и не поджигать сухостой. Это приводит к большим пожарам. На сегодня 15 тысяч корней у одного крестьянина сгорели, фруктовые насаждения, в частности фундуковые насаждения. В нашей программе участвовали с села Мергул молодые люди, где 3 гектара малины были высажены, теплицы тоже сгорели. Это то, что трудно будет восстановить. Я хотел бы обратиться, чтобы люди принимали необходимые меры. Крестьяне знают, как себя оградить от пожара. Это значит первым долгом почистить вокруг территории. Сам участок по возможности вспахать, почистить, чтобы пожар каким-то образом обошел. Он, к сожалению, имеет место. Пожарники наши делают все, но успеть везде потушить это просто невозможно.
Гудаутские спасатели провели показательный смотр для учащихся районных школ. Акция была инициирована районным отделом образования и представителями Россотрудничества в Абхазии. Ребята ознакомились с пожарной техникой, профессиональным снаряжением и оборудованием. Узнали много интересного о работе пожарного, о правилах противопожарной безопасности. Ежегодно в Москве проходят встречи Ассоциации врачей-абхазов. Это профессиональное сообщество объединяет медиков, выходцев из нашей страны. В основе идеи Союза лежит задача налаживания постоянного общения и профессиональной взаимоподдержки. 24 февраля в столице Российской Федерации прошла очередная встреча. О работе и истории создания Ассоциации врачей Абхазии в репортаже Шазины Ханагуа. Вот уже 18 лет в Москве проходят встречи врачей-выходцев из Абхазии. Идея создания профессионального клуба врачей-абхазов, работающих в столице России, впервые возникла в 2006 году. Инициаторами этой организации стали Татьяна Ашхарова и Элизабет Шурдулава. В то время Элизабет Шурдулава обучалась в ординатуре Московского областного института акушерства и гинекологии. Сегодня она с воодушевлением вспоминает о тех годах. Элизабет безмерно рада тому, что ее инициатива продолжает жить. На первом курсе со мной никто не учился из абхазов, но здесь, смотрю, на втором курсе мы стоим в родзале и бейджик, доктор Ашхарова Татьяна. Естественно, когда что-то родное, это куча эмоций. Мы разговорились, естественно, беседовали, проходили ординатуру. И здесь мы решили, вот просто я ей предложила, я говорю: Тат, давай так. Это очень интересно будет. Нас очень много с Абхазии, и студентов, и ординаторов, и уже состоявшихся врачей. Давай попробуем собрать их. Сперва инициатива была просто собрать дружескую такую встречу. Нам, кстати, мы проводили эту встречу в Черноморской ривьере, подняли все свои связи возможные, собрали всех, кого могли. Нас было очень много. Встреча собрала 45 медиков, ординаторов и опытных врачей. Находясь на территории чужой страны, соотечественников объединяло многое. Тогда было принято решение проводить такие мероприятия регулярно. В основе идеи Союза лежит задача налаживания постоянного общения и профессиональной взаимоподдержки. Такой патриотический настрой. И сегодня все ребята, которые занимаются, стараются помогать. И вот эти моменты, они действительно нас очень сблизили. И эта встреча, она потом уже была такой ежегодной. И очень большое количество уже специалистов, которые состоялись, здесь находятся, работают и в Абхазии, и в Российской Федерации. И мы, если честно, по сей день очень плотно сотрудничаем и дружим. Могу поименно, если мне память не изменяет, Виктория Тарба была, Батал Шушаня, Тенгиз Ашуба, Мира Бардзенба, Тамас Цахнакиев был, Эсма Асланзия, Лиана Багапш, Диана Кварацхеля, Дима Чагава, Сельма Аршба. Я был, моя младшая сестра Адица Будба была, супруга моя была. Вот, и мы как-то вот все по сей день общаемся. Если какие-то вопросы есть, несмотря на то, что я сегодня министр, и какие-то вопросы есть, в Российской Федерации я могу моим друзьям, коллегам позвонить. Не только общение, и не только, как говорится, дружба, но это еще будет помощь всем нашим жителям, которые находятся на территории Абхазии, потому что все эти связи, когда налажены, это очень, как говорится, большая подпора и помощь. Вот. И вот так мы решили собраться, бегали с Татой сами, добивались, как говорится, делали списочки, узнавали многих людей, которых не знали. Очень много выходцев было из Очамчира, было очень приятно, потому что я сама родилась в Очамчирах. В январе 2017 года состоялась юбилейная 10-я встреча коллег-соотечественников, где и было принято решение о создании профессиональной ассоциации врачей Абхазии города Москвы. В условиях вспышки COVID-19 движение «Мы вместе» и московская абхазская диаспора обратились к Ассоциации врачей Абхазии с просьбой оказать экспертное содействие в процессе подбора медицинского оборудования и комплектующих, необходимых к отправке в Абхазию. Ассоциация незамедлительно включилась в работу по поиску и подбору медицинского оборудования и всего перечня необходимого. Врачи ассоциации приходят на помощь в любой ситуации, где требуется их участие и профессиональная причастность.
Есть ребята, которые помогали по онкологической составляющей, есть кто-то акушер-гинеколог, офтальмолог, терапевт. И эти все наши встречи, последующие обмен знаниями, опытом. Так получалось, что после таких встреч ко мне на дежурство начали молодые ребята ходить. Я по специальности травматолог-ортопед, на дежурство ребята приходили, учились работать, там какие-то первичные навыки в операционной мы им давали делать. Там. Сейчас они уже большие, хорошие специалисты. Поэтому это все нас объединяет. Мы же выходцы из нашей прекрасной ОПСН. И те люди сегодня, которые находятся в Российской Федерации, также плотно мы с ними общаемся. Мы общаемся и со студентами. Вы знаете, и посольство проводит в Москве. И посол ежегодно встречается с молодежью, со студентами. И в прошлом году президент Республики Абхазия Аслан Георгиевич Бжаня встречался в Москве с молодежью, со студентами. И мы тоже там присутствовали. Поэтому это такой формат, хорошее начало было положено. Я именно в медицинской тематике говорю о том, чтобы помогать нашим гражданам, которые нуждаются в такой помощи острой, медицинской. Может подсказать направление, клинику подсказать иногда нужно даже и врача. В рамках работы ассоциации созданы информационные группы в социальных сетях, цель которых – оповещение коллег о предстоящих профессиональных мероприятиях и взаимообмен обучающими материалами. Шазина Ханагуа, Камила Джопуа, Абхазское телевидение. Сухум и Казань подписали план совместных мероприятий на текущий год. Документ подписан 26 февраля в рамках реализации соглашения о побратимстве между городами. План разработан совместно с представителями обеих сторон и включает в себя более 40 мероприятий в области культуры, искусства, спорта, молодежной политики, образования, экологии, международного сотрудничества, сообщается на сайте мэрии Казани. Продолжаем выпуск. Незаконно хранимое наркотическое средство изъято у жителя Галского района. Подробности в оперативной съемке МВД. Жителю Галского района Чаргазия Давиду Валерьевичу вменяется преступление, предусмотренное частью 1 статьей 223 Уголовного кодекса Республики Абхазия. При личном досмотре у вышеназванного гражданина сотрудниками уголовного розыска Галского РОВД изъято незаконно хранимое при себе наркотическое средство марихуана, что установлено в результате проведенного исследования в экспертно-криминалистическом центре МВД Республики Абхазия. Давид Чаргази отпущен под личное поручительство. Расследование проводит следственная группа отдела внутренних дел по Галскому району. Делегация Абхазии отправилась на Всемирный фестиваль молодежи, который будет проходить в Сочи на федеральной территории Сириус с 1 по 7 марта. Во все дни фестиваля будет проходить международный турнир по баскетболу 3 на 3, в котором примут участие более 20 мужских и женских команд из 12 стран мира, в том числе из Абхазии. 3 марта состоится вечер профессионального бокса, в рамках которого пройдет 10-раундовый титульный бой нашего соотечественника Харитона Агрба с мексиканцем Хосе Мигелем Баррего за звание обязательного претендента на профессиональный пояс IBA в весе до 67 килограмм. На площадке Всемирного фестиваля молодежи пройдут также соревнования международного мультиспортивного турнира «Игры будущего». 2 и 3 марта на фестивале молодежи состоится G-Drive – фиджитал-гонки. В соревновании примет участие Дмитрий Гвазава. МВД Абхазии усиливает меры обеспечения общественного порядка и безопасности на приграничных с Российской Федерацией территориях с 29 февраля по 8 марта текущего года в связи с проведением Всемирного фестиваля молодежи. Увеличено количество патрульных групп, усиленных сотрудниками оперативных подразделений и специальных служб МВД. Также в целях обеспечения дорожно-транспортной безопасности и профилактики нарушения правил дорожного движения с 29 февраля вводится в эксплуатацию пост ДПС «Холодная речка». И в завершении выпуска традиционно о погоде. По сообщению Гидрометцентра, в четверг, 29 февраля, на территории Абхазии ожидается преимущественно ясная погода без осадков. Температура воздуха ночью 2 плюс 7, днем плюс 10-15. Температура морской воды плюс 10. На этом у меня все. Всего доброго и до встречи в эфире.